Привет-привет! Меня зовут Ажар, и мы продолжаем запоминать казахские слова. Мои видео предназначены для людей, которые разговаривают на русском языке, но хотели бы постепенно, запоминая казахские слова, начать понимать и начать разговаривать на казахском языке. В каждом моем видео я делюсь способом, легким, простым, эффективным способом легко запоминать слова. И этот способ вы можете применить не только в запоминании казахских слов, вы можете применить его в любой области знаний, для того, чтобы запомнить и понять какое-то слово или какой-то термин. Попробуйте и напишите, если вы попробовали и что у вас вышло из этого. Сегодня мы будем запоминать слово «ит». «Ит». «Ит» — это собака на казахском. «Ит». Для того, чтобы это слово полностью уложилось, хорошо уложилось в вашей памяти, вот фото собаки. Фото собаки. Посмотрите либо на сам предмет или объект, либо на его картинку. В данном случае это картинка «ит» собаки. Теперь, как обычно, мы начинаем составлять предложения со словом «ит». Русские предложения. И вместо слова «собака» подставляем слово «ит». У нас никогда не было «ит» в доме, потому что мама нам запрещала. Она говорила, что «ит» должен быть в частном доме и жить на улице, сторожить дом. Когда я жила с мужем в частном доме, у нас было два «ит». Одна очень большая, прямо как волкодав, а другая такая маленькая-маленькая шавка, типа моськи. И они оба «ит» сторожили наш дом. «Ит», мне кажется, это самое преданное существо человеку. И «ит» никогда, мне кажется, не забывает своих хозяев. Ну, если, конечно, хорошо обращаться с ними. Если плохо обращаться с ними, они будут, мне кажется, травмированы на всю жизнь. Но это можно сказать про любое живое существо. Сейчас для ит специальный есть корм, который большими мешками продается, и специальный туалет для ит. Но не знаю. У меня дочка всегда просит: мама, давай заведем ит, давай заведем ит. Я говорю: нет, я представляю, что это за ней нужна отдельная уборщица. Вот, поэтому пока не разрешаю. Вот в частном доме, да, там обязательно нужен ит. На самом деле разновидностей и пород ит на земле невероятное количество. Кому что нравится. Мне, например, нравится ит породы такса. Они такие удлиненные, у них коротенькие ножки, да, и они такие беспомощно так выглядят, беспомощно. Вот. Кому-то нравится, у нас в Алмате часто встретишь ит породы чау-чау, такие большие, как плюшевые медведи выглядят, и с фиолетовыми языками. А сейчас очень часто я вижу маленьких ит, которые совсем маленькие, прям на ладошку их можно уместить. Не знаю даже, что за порода, но прямо их нужно зимой, по-моему, одевать нужно, потому что они такие маленькие, боже мой, могут замерзнуть. Но, на мой взгляд, мне кажется, самый преданный ит – это дворняги, беспородные дворняги. Вот. Если человека в детстве ит покусала, то, наверное, всю жизнь он будет немножко с настороженностью относиться к ит. Вот таким образом составляйте предложение со словом ит до тех пор, пока вы его полностью не запомните, и это слово не встроится в вашу память и ваш мыслительный механизм. Количество предложений должно быть достаточно для того, чтобы это произошло. Именно количество предложений важно для того, чтобы вы запомнили это слово навсегда.
Поэтому составляйте предложения, не ленитесь. Если у кого-то есть проблемы с произношением, вы можете загуглить в любой момент. В Гугле есть вся информация по произношению. И потренироваться, и у вас все получится. Пишите комментарии, ставьте мне лайк, подписывайтесь на мой канал. Делитесь этим каналом с другими людьми, которые хотели бы тоже постепенно и с успехом начать изучать казахский язык. Не с поражениями, а с успехом. Потому что мой девиз – это от легкого к сложному. Так, чтобы человек не запутался, сначала мы легкое, и постепенно, когда мы уже наработаем какой-то определенный лексикон, мы можем перейти к каким-то сложностям. Вот, поэтому пишите комментарии, мне это очень-очень важно. Большое спасибо всем, кто мне пишет комментарии, всем подписчикам. Меня это очень радует и поддерживает. Так что пока.